Пишу тебе, моя родная, до боя несколько минут, есть передышка небольшая, и мысли сами к вам бегут. У нас все так же, бьем фашистов, шагаем прямо на Берлин, в войне не будет поворотов, на всех фронтах мы их громим. Как наш сынок, подрос, наверное, ему теперь уж 5-й год, ты знаешь, вас люблю безмерно. А значит, мимо смерть пройдет. Жду не дождусь того мгновенья, когда вернусь я в отчий дом, и вместе встретим день рождения мы сына нашего втроем. Прости, на этом прерываюсь, занять позиции и приказ. С тобой, родная, не прощаюсь, продолжу после свой рассказ. Был бой последний для солдата. Он лег в весеннюю траву и помолился в небо, глядя, за кроху сына и жену.